Так, друзья, всем добрый день. Достал меня стук сзади. Ну, короче, испробовал все. Пыльники так не шумят. Амортизаторы поменяли. Люстру поменяли. Багажник это в первую очередь проверили. Спинку задних сидений тоже проверил. Натолкнулся на видео. Короче, реально, вот он, адсорбер. Он на заклепках и на кочках. Вот тот самый звук.